Кроме того, Канзи умеет тушить огонь и учит всему этому своего сына Теку, тоже некий звоночек к осознанности. Большинство людей не учат этому своих детей, а тут обезьяна осознает последствия и учит своего ребенка. Ученые отмечают, что Канзи совершил огромный прыжок вперед в своем развитии, преодолев тысячи лет эволюции. Важно отметить, что все эксперименты с огнем проводились под строгим наблюдением ученых, с соблюдением всех мер безопасности. Благополучие Канзи всегда было на первом месте.